Дорогие друзья, единомышленники, те, кто был в сильной Украине, те, кто вновь пришли в партию, которую мы возродили, мне кажется, сегодня для нашей партии пришел очень ответственный момент. Мы вступаем в предвыборную кампанию, в которой еще никогда не были. Мы никогда не боролись за голоса на за голоса в Верховный Совет Украины. Сложной будет кампания, потому что, я скажу откровенно, я не помню кампании, от которой зависело так много для нашей страны. От того, как пройдут выборы, кто придет в Верховный Совет, зависит, останемся мы единой страной или нет. Или нас разорвут геополитические силы, которые действуют сегодня против нас и против нашего единства. Сможем мы уберечь свой индустриальный потенциал, который сегодня каждый день губится. Супер важная задача. Я в прошлый раз говорил и сегодня скажу, не будет индустрии, мы не увидим больших зарплат ни у учителей, ни у врачей. Без этого ни в одной стране мира нету достатка хорошего. В конце концов решается вопрос: останется Украина демократическим государством или превратится в диктатуру олигархов, которые сегодня продвигают свои такие популистские проекты. Мы, наверное, каждый из вас мог бы остаться в стороне, не приходить в партию. У каждого из вас куча своих проблем в семьях, на работах. И я думаю, что, может быть, как-то бы все и обошлось. Но я уверен, что это не позиция. Если мы серьезно относимся и с любовью относимся к своей стране, к ее перспективе, если мы ответственно относимся к будущему наших детей, внуков, мы не имеем права отсиживаться. Какую задачу я вижу, прежде всего, мы должны решить во время этих выборов. Я считаю, что мы должны предложить альтернативу. Альтернативу тому пути, того пути, которым сегодня ведет нас власть. Тому, я бы сказал, губительному пути. Потому что, мне кажется, сегодня все больше и больше людей понимают, что... То, что происходит, мы только что видели на экране. Это неправильно. Политику необходимо менять. Еще месяц назад мы говорили о кризисе, а сегодня ситуация близка к настоящей катастрофе. И это не политическая страшилка, это то, что ощущает каждый украинец. За последние полгода его зарплата, его сбережения уменьшились на половину. Его пенсия потеряла половину покупательной способности. Это означает, что этот пенсионер просто не докупит продуктов питания самого необходимого. Он с ужасом ждет каждый месяц тех платежей, которые ему выставляются за коммунальные услуги, которые растут практически каждый месяц. Электроэнергия, посмотрите, вода, холодная вода, горячая и так далее. Он боится, что взрослому сыну придет сегодня повестка. Он вынужден работать всего три дня, потому что рынки закрываются. И пошли массовые сокращения на предприятиях, в лучшем случае дают работать по 3-4 дня, урезая заработные платы и так далее. Его жена-учительница сегодня уже не получает тех денег, которые она получала до этого, скажем, за те же проверки тетрадей. И вынуждена искать сегодня вторую работу и думать, где заработать. Если у него был небольшой бизнес, как правило, это сегодня или на грани выживания, или уже закрыт. Потому что все, о чем мы выше говорили, это сразу покупательная способность. Это сразу, может, немножко подождет, но сразу почувствует малый бизнес и средний бизнес. И когда украинец спрашивает, а почему это все происходит, у нынешней власти ответ один – война. И я считаю, что это несправедливый ответ. Потому что война — это большая беда. Большая беда для всей страны. Миллиарды долларов прямого ущерба, разрушение целых отраслей промышленности, а самое главное — тысячи безвозвратно потерянных жизней и наших солдат, и мирного населения. Но когда мы говорим об экономической и социальной ситуации, дело не только в войне. Правительство пробует списать все свои ошибки, все свои просчеты на военные действия. И я считаю, что это несправедливо по отношению к людям, это несправедливо по отношению к стране. Я задаю сам себе вопрос, наверняка, который задаете себе и вы. Что мешает сегодня поддерживать и обеспечивать госзаказами предприятия? Хоть кто-то слышал за последнее время о каком-то госзаказе, предприятию, какому-то украинскому серьезному. А я спрашиваю, а параллельно, сколько средств мы выдали на рефинансирование коммерческих банков? Мы не могли замкнуть эти схемы через предприятия для того, чтобы они работали и частично погашали кредиты тем же коммерческим банкам. Что мешает правительству сегодня обеспечить лучший инвестиционный климат? Почувствовал малый, средний бизнес какие-то улучшения. Я не говорю о Донецкой, о Луганской области, где действительно сложно. Но на другой части страны этого нет. Военных действий нету. Что мешает дать стране справедливые суды? Кто почувствовал сегодня эту справедливость? Кто почувствовал, что в стране есть точка, куда можно прийти и получить эту справедливость? Почему тормозится региональная реформа? Мы все говорили, и в сентябре должны были уже утвердить эту реформу как изменение Конституции. А мы даже не рассмотрели это на одной сессии. И теперь на минимум полгода эта реформа будет оттягиваться. А мы все понимали, что это нужно всем и в Донецке, и в Луганске, и во Львове, и в Одессе, по всей стране. Много вопросов, много проблем, и в такой ситуации надо иметь трезвую голову, и спокойствие, чтобы понимать, что можно и нужно сделать. И я опять апеллирую к тому, что говорили люди. Спокойствие и такую, знаете, непоказушную любовь к своей стране. Понимание, что в этой ситуации, когда очень тяжело, надо думать об объединении. Надо думать, каким образом вместе выходить из ситуации. Не раскачивать лодку а пробовать грести в одном направлении. Первое и главное ⁇ однозначно необходимо добиться прочного мира. С самого начала конфликта на Донбассе я выступал за поиск мирного решения. Потому что с самого начала было очевидно, что за так называемой Новороссией, за так называемыми сепаратистами стоит Россия. И тогда власть не послушала этих призывов. Власть выбрала войну, надеясь быстро решить конфликт военным путем. Сегодня видно ошиблась. Потому что какие бы чудеса героизма не проявляли солдаты, добровольцы, будем говорить откровенно, силы не равны, невозможно выиграть у самой сильной армии Европы. Мы сегодня еще, еще раз готовы повторить наш главный тезис. Задача не в том, чтобы выиграть войну, а задача в том, чтобы выиграть мир. Каким путем идти? Легче сказать, чем сделать. Что необходимо делать? Первое. Я считаю, очень важно удерживать перемирие. Я понимаю, будет много провокаций. Будут разговоры популистов, которые будут кричать Вперед к победе. Но мне кажется, первое – это любой ценой удерживать перемирие, чтобы не гибли ни мирные, ни военные люди. Второе – нам необходимо намного больше внимания, внимания определить переговорному процессу. За столько времени конфликта практически трое переговоров прошло и я скажу, что практически двое были очень слабосодержательные. Совершенно не знает, кто из вас знает, о чем идет речь на этих переговорах. Кто из вас знает, какая переговорная позиция у украинской стороны? Вокруг чего идут дискуссии? С чем согласны, с чем не согласны две стороны? Все в неведении. Поэтому очень важно, чтобы эти переговоры были гласными чтобы люди понимали, о чем идет речь, потому что это касается непосредственно их самих. Второе. Очень важна реформа по децентрализации власти. Знаете, сегодня, надо признать откровенно, в том же Донецке, в том же Луганске, если мы начинали с 90% доверия к Киеву, сегодня, наверное, больше, чем 90% недоверия к Киеву, а у многих и ненависти. И если сегодня мы не предложим альтернативу в виде децентрализации, регионализации власти, у нас простого выхода не будет. Регионализация, а не федерализация, станет основой принципиально нового единства страны, где силы центра многократно возрастут благодаря силе каждого региона, города и района страны. Второй момент, который... Я считаю очень важен профессиональная армия. Вы знаете, я не военный специалист. Наверняка есть люди, которые в этом деле эксперты и разбираются лучше меня. Я многих вещей не понимаю. Я не понимаю, почему на счетах Министерства обороны находятся миллиарды, о которых говорит премьер-министр, а солдаты не кормлены. Почему мы получаем от Международного валютного фонда миллиарды гривен, а не можем на 60 миллионов купить касок и бронежилетов лучшего качества? Я не понимаю, когда в средствах массовой информации появляется известие, что на Харьковском тракторном стоит 500 танков, 250 из которых могут выехать на... в зону военных действий, и этого не делается. Этих вещей я не понимаю. Но я знаю одно. Против... Наших войск стоят профессионалы, и если мы не начнем срочно строить профессиональную армию, а будем полагаться на призывы, которые приводят просто в панику все украинские семьи и больше не защищают страну, а создают проблем в стране, я считаю, этим мы не обойдемся. Это, это неправильный путь. Я понимаю, что это требует времени и денег, но начинать это необходимо делать было еще вчера. Следующий момент, очень важный. Нам необходимо серьезным образом думать об экономике. Все военные действия выигрываются прежде всего на экономическом фронте. В экономической сфере наша главная задача – спасти отечественного производства от полного уничтожения и превращения Украины в сырьевой придаток более развитых стран. Мы имели мощнейшую деиндустриализацию Украины в начале 90-х годов. Закрывались предприятия, целые отрасли уходили. Сегодня у нас та же проблема на повестке дня. Стратегия сильной Украины предлагает активную роль государства в защите отечественной промышленности и радикальном улучшении инвестиционного климата. Государство должно уже сейчас поддержать промышленность госзаказами поддержать приоритетные отрасли налоговыми льготами, стимулировать модернизацию производства. Если правительство не может или не хочет открыть обещанные рынки в Европейский Союз и Соединенные Штаты Америки, которые компенсируют предприятиям падение поставок в Россию, оно должно по крайней мере поставить барьер на пути импорта хотя бы на полгода для тех товаров, аналоги которых производятся в Украине. Малому и среднему бизнесу мы должны обеспечить самые либеральные условия для работы. Я не видел других стратегий в других странах, которые попадали в такую ситуацию, кроме того, что когда приходит такая серьезнейшая ситуация, налоги не поднимаются, а налоги падают. Ставки кредитные не поднимаются, а ставки падают. И доступность этих кредитов резко возрастает. Так выходит из кризисов. Сегодня этого нет у нас. И если мы к этому не придем, ситуация будет только ухудшаться. Но сегодня надо откровенно себе сказать, что создавать общие условия для всех уже поздно. Мы потеряли это время. Нам сегодня необходимо думать уже о каждом крупном предприятии, где только идет большое сокращение, 500, 400, 1000 человек. Власть местная прежде всего и центральная должны уже там находиться и должны разбираться, что можно сделать для этих людей. Общие подходы не пройдут сегодня. То же самое необходимо делать для малого и среднего бизнеса. Только тут надо разговаривать и реагировать на проблемы целых секторов. Тогда будет эффективность. Борьба с коррупцией. Обуздать коррупцию одно из главных требований общества. Требования, которые нынешняя власть не выполняет и, похоже, не собирается выполнять. Пока не будет начата борьба с коррупцией, проводить любые реформы в стране совершенно бессмысленно потому что их эффект не сработает, не даст отдачи. Никакие действия не дадут результатов, когда в стране запредельная коррупция, коррупция разрушает все, она не дает ни жить человеку, ни малому бизнесу, ни крупному предприятию. Что необходимо делать, на мой взгляд? Первое, нам необходимо, чтобы на уровне руководства страны появились те люди, которые реально будут бороться с коррупцией, которые хотят этого сделать. Сегодня можно уже констатировать, то правительство, которое пришло, это точно не эти люди. Меня удивляет позиция президента, который через прокуратуру, через другие свои возможности не влияет на эту ситуацию. Я понимаю, что это политические союзники, и, наверное, есть вещи, ради которых он это делает, но я могу сказать, если у нас не изменится ситуация в самом руководстве страны, рыба с головы, ситуацию мы не преодолеем. На среднем, на нижнем уровне бороться с этим невозможно, если все воруют на самом верху. Есть вторая причина и вторая проблема, на которую мы должны обратить внимание. В стране организовали сами по себе общественные движения, которые борются с коррупцией, и я считаю, что это очень хорошо. Они уже начинают рекламировать себя, они начинают действовать. Именно под такие движения необходимо создавать законодательные акты для того, чтобы они свободнее могли контролировать власть. И я бы сказал, что сегодня очень важно финансово их поддержать. Мы сегодня поддерживаем общественные организации, и это очень небольшие средства, такие как чернобыльские организации, организации э, объединения инвалидов и так далее. Сегодня необходимо поддержать прежде всего те организации, которые на общественных началах борются с коррупцией. Не влезая в администрирование, они сами разберутся, что необходимо делать. И третье условие. На мой взгляд, в борьбе с коррупцией нужна беспрецедентная жесткость и решительность. Вдумайтесь, в стране более 70 организаций, которые контролируют. Для сравнения, Грузия 10. Если сократить только эти организации до 15, мы получаем колоссальный эффект. В этих организациях сегодня работает 220 тысяч человек, больше 220 тысяч. На них тратится ежегодно больше 25 миллиардов гривен. Если только сократить их, выиграет все, кто занимается делом, с одной стороны, с другой стороны. Даже подняв им заработную плату, все равно останется большой ресурс для того, чтобы и ту же армию профессиональную поддержать, и социальные стандарты поддержать для населения. В нынешней ситуации для меня совершенно четко понятно, если мы не победим коррупцию, мы проиграем страну. Ключевая позиция, ключевая сегодня. Что касается третьего такого важного приоритета, мир, экономика, социальная сфера. Нам необходимо пересмотреть политику нынешнего правительства в отношении социальных стандартов. Она не оправдана ни с какой точки зрения. Для экономики это вредно, потому что... Этим самым мы убиваем внутренний рынок. У нас проблемы на внешних рынках, мы создаем проблемы для покупательной способности, и на внутреннем рынке мы опять теряем. Если говорить о аналогиях, знаете, Европа, некоторые страны Европы идут по этому пути. Та же Греция ⁇ самый хороший пример. Но Греция получила от такой политики, когда за счет, проблемы бюджета решаются за счет простых людей, получила эффект на шестой год. Только на шестой год какие-то пошли положительные результаты. У нас нет этого времени просто. При том накале, при тех страстях, которые сегодня есть в стране, у нас нет этого времени. Для Того, чтобы сокращать какие-то расходы, вы знаете, много в стране можно сократить, но ни в коем случае нельзя сокращать социальные стандарты. И мне кажется, что здесь есть кардинальная ошибка власти. Они недооценивают ту же борьбу с коррупцией и те же реформы, которые обязательно дадут эффект. И переоценивают вот эти методы, которыми практически залезают в карман простого. Человека. Отсутствие реформ і сохраніння корупції невозможно компенсувати це ограблення народу. Дорогі друзі, у нас, нас чекає дуже складна кампанія. Але всім нам треба пам'ятати, ці вибори останній шанс зберегти Україну єдиною та вивести її на шлях розвитку і. Процвітання. Я абсолютно впевнений, що владу треба змінювати. Я впевнений в тому, тому що я бачу, що вона нещиро ставиться до своїх людей. Якщо сьогодні є корупція, практично на тому ж рівні, а в деяких галузях ще і вища, в деяких секторах як і вища, по відношенню до того, що було ще вчора. Це говорить про те, що влада думає в першу чергу про себе, а не про країну. Саме тому я просив би вас. По-перше, ми сьогодні приймемо програму. Я вважаю, що це вихід для України. І я вважаю, що це нас повинно об'єднати. Перше, ми не повинні боятися. Якщо ми вибрали, якщо ми переконані в тому, що ми робимо все правильно. Нам нема чого боятися. Ми повинні говорити цю правду, подобається вона чи ні. Деколи треба йти і проти течії. Говорити правду. Друге. Багато дуже важливо, дуже важливо не дивитися на те, що відбувається. У інших партій дуже багато популізму. І сьогодні, якщо говорити про популізм, він шкодить країні не менше, ніж війна. Він теж вбиває економіку, він теж вбиває соціальну сферу. Люди вірять в легкі рішення, але їх, на жаль, нема сьогодні. Попереду дуже важка робота. І третє, нам треба йти до людей. Ви знаєте, дуже багато у людей розчарувань, але з другого боку є і віра. Вона не Згасне ніколи. Люди вірять, що в кінці кінців прийде людина, прийдуть партії, які допоможуть їм вирішити всі проблеми. Є такий мудрий вислів. Найбільша помилка людини це думати, що у неї попереду ще дуже багато часу. От сьогодні у нас точно це про нас. Часу у нас нема. Це помилка. Нам потрібно діяти дуже швидко і дуже рішуче. Якщо ми, якщо ми не об'єднаємо наших зусиль, щоб зупинити війну, щоб зупинити крах економіки, щоб підтримати соціальні стандарти, ситуація буде загострюватись. і нічого доброго не буде. Якщо нам вдасться це зробити, повірте мені, дуже швидко ми можемо покращити ситуацію. Дуже швидко. Реакція і економіки, і соціальної сфери. Будет очень быстро, и мы сможем победить. Я за сильную Украину. Спасибо.